Полковник! Мальчишка шалопутный! Тебе доверили эти погоны носить, а ты позоришь звание полковника! Я не ворую, не предаю. Что ты называешь позором? Паршивец! Для тебя нет ничего святого! Я каждый день слышу про твоих новых баб! Интересно, когда это было позором для мужчины? Мужчина! Мужчина умеет отвечать за свои поступки, а ты нагадишь и дальше продолжаешь! Слишком легко ты живешь! Ты позоришь не только себя! Негодник, ты позоришь меня! Фамилию позоришь! Да я тебе разжалую! Штрафные роты отправлю! Простым рядовым! А давай, ты еще скажи, что у тебя сына нет! Ну давай разжалуй меня! Может быть, ты тогда свои обещания исполнишь? Вся Москва уже говорит, что Василий Сталин на особом положении. Но меня скоро пальцем начнут тыкать. Лучше ж быть простым рядовым, чем липовым полковником Сталиным.